многих местечках самые красивые места посещаются китайцами. Просто миллионы китайцев сюда приезжают. Нужно переводить свой сервис на китайский язык, чтобы они платили нам денежки. Арендовали у нас машины. Кстати, на парковке здесь очень много машин, автопрокатных контор. Сами австралийцы почему-то сюда редко ездят, но иностранцы очень часто. Надо затачивать свой стартап под азиатов.